всіх в ефірі розмова на тему. Сьогодні говоримо про те, як покращити своє здоров'я та життя. І про це нам розповість біоенергетик Юрій Валентинович Роменський. А ви можете також телефонувати на студію, якщо у вас є якісь питання, за номером, який ви побачите на наших телеекранах. Добрий день, Юрій Валентинович. Здравствуйте, здравствуйте, Тетяна. Сьогодні ми говоримо про здоров'я, про нашу життя, про те, як ми своїми мислями впливаємо на наше майбутнє, на наше настояще. Тому сьогоднішню програму ми почнемо з фрази «Подобне притягує подобне». И как говорил Марк Аврелий, римский фил, э, император и философ, э, наша жизнь есть то, что мы думаем о ней. Это касается не только нашей жизни, но и здоровья, в целом нас, э, как мы на все это влияем. Ну, и так как мы сегодня говорим еще о здоровье, начнем с того, что же влияет, какие факторы влияют в первую очередь на здоровье людей. Сразу хочется сказать, что у нас. Э и на прошлой, на, на прошлой передаче э, было указано, что есть э, закон э, ⁇ Я усилю то, на что обращаю внимание ⁇ И это нас и спасает, и это нас иногда и останавливает. Э, конечно, э, очень много э, можно говорить э, об энергетике, о здоровье. И рамки нашей передачи, конечно, не дадут полного анализа, полное освещение этого вопроса. Но мы сегодня постараемся что-то сделать, чтобы вам в применении или вам после этой передачи стало легче и сохранить, конечно, ваше здоровье. Это первая моя мечта. Для начала я порекомендую каждому взять стакан воды и поставьте перед телевизором. Сделайте это, потому что мы, как всегда, будем делать какую-то практику. Практику очень интересную, которая поможет вам в вашей жизни. Он у нас уже стоит, он должен стоять на протяжении всей передачи. Или он, будет он будет стоять, потому что мы с ним будем работать. Угу. Пока он стоит, я думаю, вы готовы. Теперь, какие факторы влияют на здоровье человека? Ну, в первую очередь, конечно, это географические, климатические, сезонные факторы. И надо их изучать. Изучать, конечно, индивидуально, и хорошо было бы с привлечением специалистов. Но есть сразу же некоторые рекомендации. Состояние человека. Мы можем отвергать эту погоду, например пониженное давление, а можем сказать, что это самая лучшая погода для меня. Это погода, в которой я купаюсь, которая дает мне силы. Это вода, можно сказать, и грязь. Которая... не говорит жуткий дождь. Да, прекрасно, это вода, тебе? это энергетика воды, это стихии, в которых мы живем, которые дают нам энергию, которые дают нам силу. И любую погоду можно перевести в состояние позитива. И тогда у нас возникают защитные реакции, и мы не акцентируем и не поднимаем информатику отрицания этой погоды. Значит, состояние человека, видение, оно определяет его нахождение в этом климатической зоне или в каком-то состоянии погодных, погодных состояний. И э, если вы отвергаете, отрицаете погоду, например, или э, то, что делается на улице, то сразу же поднимаются, э, начинают работать программы страха, сомнения, неверения в свой иммунитет и свои защитные функции. Э, значит, э, первый совет. Не надо отрицать... Среду, в которой вы находите. А наоборот, моделировать у себя мысли, что это все только для вас. Это подарок Божий. И купайтесь, радуйтесь всему, что вас окружает. Это будет хотя бы маленькая, но одна из очень важных, очень хороших состояний и техник защиты от климатических катаклизмов mm -hmm. вот, и сезонных факторов. То есть э, мы создаем себе искусственное настроение, так простыми словами, да, и каждый, каждый день мы то есть, радуемся тому, что мы имеем. Да, вот это очень просто, это ж лучше, чем горевать, что у нас постоянно идет дождь. Так да. он прекрасен, это очень хорошо. Хорошо, если человек заболел гриппом, допустим, какие-то эпидемии, они тоже могут влиять э, на здоровье человека сто процентов, даже если он, собственно говоря, пользуется вашими рекомендациями входит в состояние радости и счастья. Да, существуют, конечно, и ситуации этой эпидемии, и вспышки вирусные. Ну, надо понимать, что это всего лишь повышенная концентрация вирусов, бактерий, микробов, которые создают люди. Но вы сами видите, кто-то болеет, а кто-то нет. И опять-таки здесь включается энергетика, включается визуализация и состояние человека. В каком состоянии вы воспринимаете э, ситуацию, которая вокруг вас? Э, мне хотелось бы привести пример. Все-таки, видите, мы все время говорим о ситуации, то есть о состоянии. Mm -hmm. И что вообще такое состояние, чтобы вам понимать? Вот, например, да, вот как мы себя можем, можем чувствовать, как можем себя переводить из негатива в позитив. Ну, например, такой вот, вернее, такой вот маленький пример. Mm -hmm. Я в белом костюме, вот. красивый, там, наглаженный, иду по улице, на меня никто не обращает внимания. Вот. подхожу я к бордюру, там э, лужа, летит джип в лужу, и я весь не в белом, В грязи. в грязи. Первая ассоциация ⁇ Боже, это именно я, именно мне, меня увидели, именно мне дали этот образ. Я смотрю, люди на меня обращают внимание, кто смеется, кто соболезнует. Вот. От меня пошла волна, кто-то будет об этом рассказывать, говорить. И я радуюсь. Э, шел грязный по да, да, и я улыбался, <свист> и мне радостно, и нормально. И не только. Все равно это пошла волна. Тем более моя волна позитива. И люди все равно это воспримут. Потому что мы передаем информацию, мы фоним постоянно энергиями. И это состояние, видите, можно плакать, можно горевать, а можно радоваться. И именно из плохого всегда создать, смоделировать хорошее. И это и есть состояние. <свист> и, и здесь... Если мы говорим о здоровье, о эпидемиях или о каких-то неприятных явлениях, то хотелось бы вот сейчас, особенно, конечно, время, время это и подсказывает, хотелось бы сделать вам некий подарок, который сыграет большую роль в вашей жизни и очень огромную роль в вашем здоровье. Это какая-то техника. Поверьте, да, мы как раз поставили этот стакан, угу. это недаром, и мы опять-таки на базе нашей водички, которая очень хорошо принимает энергетику, впитывает эту энергетику, программы, она программируемая, и мы здесь можем создать очень интересный напиток. Значит, я вам предлагаю сейчас, если вам удобно, поставить ручки вокруг стаканчика, индивидуально. Можете мысленно находиться вместе с стаканом, угу. если это неудобно вам. И закройте глазки. Можно попробовать да? да, конечно. Угу. Можете пробовать. Татьяна. Вот так ставим. Да. Закрывайте глаза. И представьте, сфантазируйте, представьте, что вы сидите за столом, на котором стоит ваш стакан. И находится мешочек с травами, баночка с порошком. Вот ваш стакан воды. Из мешочка вы берете хорошую щепотку травы, сбор травы. Это ромашка, девяти сил, эвкалипт, чебрец, душица, базилик, Анис, пихта, гвоздика. Сыпьте это в стакан и видите, как она быстро растворяется в воде до полной прозрачности. Теперь берите щепотку из баночки, порошка. Это все минералы. Это энергия Земли. Это энергия Земли, приводящая ваш иммунитет в рабочее состояние, повышает его. Все погодные условия вокруг вас, они работают только для вас. Из телевизора, визуально, а вообще от меня тяните луч, энергию мою. Вы меня только видите, а энергия, тот, кто хочет ее впустить, она, естественно, с вами связывается. Вы хотите этого, я даю, вы его берете. И мы насыщаем еще эту воду энергией здоровья. Отрицание болезнетворных программ. Исчезает головная боль. Восстанавливается сердечно-сосудистая система. Повышается иммунитет. Улучшается работа желудочно-кишечного тракта. Я сглазил воду. По-хорошему. Я ввожу туда программу. Вы мне в этом помогаете. Теперь открывайте глазки. Ваш стакан. В нем целебнейший напиток. Лучшего напитка ни одна фармацевтика, ни, никто в природе не творил. Это Божий дар, Это созданный вами. Это ваше творение, ваше творение. Можно сделать глоток. И теперь, вода... конечно, угу. делайте глоток, и вы получаете огромный комплекс защитных и лечебных возможностей. То есть можно сказать, что эта вода теперь нам поможет повысить иммунитет? Естественно, конечно. И она будет работать. Это программа. Это программы, которые будут э, поднимать э, те, ту память, э, тех защитных свойств организма. Э, мы на прошлом занятии, помните, касались лимона. Uh -huh. Мы говорили, если вы закрываете глаза и представляете лимон и укусите его, там, естественно, пойдет э, оскома и слюнообразование. Организм сразу же моментально отвечает на те программы, которые вы творите. Вы творцы, вы творите программы, и организм, естественно, отвечает. Сейчас он все, организм, полностью ваши все программы, ваша вся история, память, ваши наследственные памяти, они все прекрасно знают травы, их свойства, все прекрасно знают минералы, их свойства, энергетику свойства. Он отвечает, он сразу начинает работать, тем более, если это все правильно заложено, правильно поставлено, и вы этого захотели. Вот так вкусно говорить, что не захотелось еще сделать э, глоток воды этой. Ну что ж, надеюсь, наши телезрители также выпили уже целебную воду, которая вам должна повысить иммунитет и поспособствовать тому, чтобы ваше здоровье э, было уже на другом уровне, и вы избавились от всех болезней абсолютно. Юрий Валерьевич, ну вот у меня еще другой такой вопрос. Если взять то, что вы сейчас сделали в повторе, в записи и потом посмотреть, можно ли точно так же зарядить воду, либо человек должен уже сам отдельно по памяти это воспроизводить, можно делать разные схемы. Можно эту воду так же творить, как мы сейчас творили. Я дал, дал технику, она может повторяться. И тем более, еще одно. И чем больше вы будете делать эту практику, если вы будете делать ежедневно или через день, чем больше, это тренировка. Вы понимаете, что мастер спорта, вот спортсмен, мастер спорта, он же через неделю не может стать мастером спорта. Ему надо одно и то же действие. Вот бегун, он бегает, бегает, бегает. Он годами бегает для того, чтобы прийти к какому-то рекорду. Вы должны приучить свой организм. Значит, что необходимо? Тренировка. Если вы будете эту делать технику лично, но маленькая такая ремарочка, маленький совет, вспоминайте меня, вспоминайте именно эти энергии, их моделируйте, они есть, они есть в записи нашей Вселенной. Мы уже это сотворили, это есть, мы это изобрели в этой природе, в нашей природе нашего существования. Значит, подключайте меня, творите эту водичку и пользуйтесь этим, посмотрите, вы будете набирать силу, силу созидания. Это впервые. Ну, во-вторых, если у кого-то есть э, возможности э, повторного э, Автора, Просмотр просмотра, тоже, да? очень хорошо будет, если вы будете вместе со мной еще в подобии, в проекции опять это творить. И это будет прекрасно. А можно просто э, нашатать на воду, там, здоровье, здоровье, здоровье? Ну, это, это тоже. Кон, ну, конечно. Все, что мы э, работаем с водой, все, что мы закладываем, главное, чтобы это было от сердца, чтобы это прозрачно, чтобы это точечная, четкая, конкретная информация. Не просто здоровье. Ну, что такое здоровье? Зна, знаете, здоровье, это тоже такое размычатое понятие. Очень точные программы. Тогда эти программы будут работать. Угу. Для нас. У меня перестает болеть горло. Точная программа. Да, у меня перестает болеть горло. Воспаление проходит. Вирусы, микробы, бактерии перестают получать допуск, возможность размножаться, возможность процветать, работать против меня. Они будут работать только на меня они меня будут выздоравливать. Ну что ж, переходим к следующим нашим вопросам. Будем говорить о том, как нам теперь уже мысленно себя исцелить. Если мы говорим про то, что наша жизнь, есть то, что мы думаем о ней, возникает тогда вопрос, если будем думать хорошо о нашей жизни, о нашем здоровье, сможем ли мы быть здоровыми. И все таки если, как говорилось в собачьем сердце у Булгакова, есть разруха в голове, то возможно ли и разруха в нашем здоровье, в нашей жизни. Давайте посмотрим небольшое видео. Я спрашиваю, почему это? Когда это началось, все стали ходить в грязных калошах и валенках по мраморной лестнице. Вот это да. Разруха, Филипп Филиппович. А что означает эта ваша разруха? Старуха с клюкой? Ведьма, которая вышибла все стекла? потушила все лампы. Да ее вовсе не существует, доктор. Что вы подразумеваете под этим словом? А? А это вот что. Когда я вместо того, чтобы оперировать, каждый вечер начну в квартире петь хором, у меня настанет разруха. Если я, ходя в уборную, начну, извините за выражение, мочиться мимо унитаза, и то же самое будут делать Зина и Дарья Петровна. В уборной у меня начнется разруха. Следовательно, разруха не в клозетах, а в головах. Значит, когда эти баритоны кричат «Долой разруху!», я смеюсь. ей бог, мне смешно. Это означает, что каждый из них должен лупить себя по затылку. И вот когда он выпьет из себя все эти, понимаете, галлюцинации и займется чисткой сараев прямым своим делом, Разруха исчезнет сама собой. Только что мы посмотрели небольшой фрагмент фильма «Собачье сердце» по Булгакову. Вы согласны с тем, что нужно бить себя по затылку, когда э, мы думаем о себе и о своей жизни плохо? Ну, его словами, конечно, выбивать давно пора. Очень много там, и не только разрухи, там очень много мусора. Э, вы знаете, э, я исследовал очень много именно в плоскости психологии, той же самой медицины, исследовал отношения или поведение людей. Ну вот вам же, вы можете вспомнить такие примеры. Там сидят две бабушки, но ну, надо поговорить. Уже все переговорили. Сидит и говорит, ну что, о чем? О здоровье. Вот у меня нога болит. Ой, у меня так нога болит. Сегодня крутила, вертела, вторая сидит, а у нее ничего не болит. Ну, а поддержать-то диалог как-то надо. Ну, как-то неудобно получается. Вообще еще не о чем будет потом. И она, говорит, начинает придумывать. А у меня вот плечо. И иногда вы сами знаете, что можно договориться до того, что даже поверить, что это плечо там болит или нога болит. И вот эти диалоги, которые даже существуют у нас, придуманные заболевания – Всем плохо. А как это мне хорошо? Везде эпидемия гриппа, объявили. Значит, а вы представьте себе, это, простите, я грубо скажу, это вообще маразм. В газете у нас печатают на месяц такая табличка магнитных бурь. И вот бабушки Все вот, вырезают, вешают эту табличку и представьте себе, ждут, сидят по часам, ждут, когда будут магнитные бури. Значит, вот она сейчас наступает, мне надо кучу лекарств. Все, я уже кончаюсь. Это не мусор, это мусор в голове. И э, здесь э, я хотел бы вам привести еще один пример. Э, он в моей практике очень значим, таких примеров очень много, но я хочу, чтобы сейчас вы меня услышали. Есть, ну, есть такая семья, пожилые люди, и мужчина, работая там в гараже, ковыряясь, получил травму. Необходима была пересадка кожи. Сделали одну операцию, вторую, третью, четвертую, и хирург не проживается. Своя же кожа не проживает, пересадка не идет. Не проживается и отторжение идет. И э, сказали, что нужно большое количество препаратов и то-то-то-то, надо какое-то время выждать, привести организм в состояние другое. Э, ну, меня попросили проконсультироваться они. Э, в первую очередь, что я скажу, прекрасные люди, великолепные, большое количество детей, семьи, внуки, правнуки. Друзья, товарищи, короче, пол Николаева. Пол Николаева это знакомый. И когда я у них был, телефон, что мобильные телефоны, что городской телефон, не замолкали. Не замолкали, и все спрашивают, как там, как. Ну, все переживают, же. все звонят, все переживают, ай-яй-ой-ой. Я им говорю. Вы понимаете, что вас сейчас, вы находитесь в поле негатива. Все видят этого мужчину больным. Угу. Представьте себе, это с глаз. Потому что все видят и все знают, какой он. И вы тоже. Жена, естественно, видит у мужа проблемы. Муж, естественно, ощущает эти проблемы. Болезнь. Плохо. А я им говорю, давайте построим по-другому. Сейчас же вот при мне звонят телефоны, давайте скажем, все, он здоров. Обманем. Обман во благо. Обманем всех. Он здоров. Но смысл от того, что кто-то там на проводе еще раз усилил, помните наш закон, я усиливаю то, на что обращаю внимание. Если я усиливаю и говорю, что человек больной, значит, я еще добавляю, я, с глаз идет, я, и народная информация проникает к этому человеку. В их положении пришлось, видать, им хвататься за соломинку, и они очень, они очень большие молодцы, они это поняли, и они сразу же начали обрубать, как говорят, всю информацию. Выздоровел, все нормально, все в порядке, все отлично, счастье и покой. Я у нее спрашиваю, вы видите мужа больным? Нет. У него, вы больной? Да нет. Ну, у вас там проблемы? Нет, все прекрасно. После этого тут у меня и смс есть. Полторы недели. Через полторы недели человек, все. Все прекрасно, все в порядке. Все стало нормально. Его сглазили. Только теперь сглазили не в минус, а сглазили в плюс. Ему дали программу, при которой этот человек получил программа здоровья, ну как, если это первичное, а вот это все вторичное, если программа есть, и все знают, что человек здоров, как он может болеть? То есть самое главное наше качество мысли и то, что мы думаем о ком-то или о чем-то. Естественно, конечно. И тем более, что вы видите, наш очень большая наша проблема. Я понимаю, что мы должны Помогать людям. Мы должны соболезновать. Мы должны принимать, может быть, какие-то действия и меры. Но э, не надо думать и постоянно э, посылать человеку негатив. Если я могу помочь, я должен помочь. Если нет, лучше я подойду и скажу. Вы сами знаете что Самое главное, э, кто был там рядом, кто сказал хорошее слово. Это ничего страшного. Это временное явление. Все будет хорошо. Это самые главные слова. И я вижу, я хочу, чтобы у него было все хорошо. А не плакать с ним вместе. И не драматизировать ситуацию. Естественно, что никогда не бывает патовых, тупиковых состояний. С любого состояния можно выйти. С любого. Только надо это захотеть. Мы управляем. Мысль управляет организмом. Мы можем творить. Мы что угодно. Мы дома творим. Детей творим. Ситуации, бизнес. Страну творим, политику творим, все мы творим. Мы это можем. Так давайте творить не в ущерб себе. Это самое главное, мне кажется, что надо понять. Ну и как итог, <связать> мне хотелось бы подвести уже черту под этой программой и все-таки сказать про то, что сначала, наверное, нужно привести свои мысли в порядок. Естественно, что мысли в порядок, потому что э, противников у нас очень много. У нас короткая программа, мы не можем осветить многие вещи, но если говорить о здоровье, то э, вы знаете, что еще существуют программы наследственности. И еще существуют программы, и очень страшные программы внедрения инородных информаций, когда люди начинают ненавидеть других людей и ставят какие-то программы мыслитворения через кого-то или сами уничтожают другого человека. У нас огромное количество возможностей сделать человека неводным, больным, да? уничтожить. И это, конечно, э, в рамках нашей программы трудно уместить. Да, уместить. Но я думаю, что если будет необходимость, мы можем об этом и поговорить. И э, что да. Да, мы уже заканчиваем нашу программу, и я знаю, что вы всегда, у вас есть всегда финальное слово, вам представляется. Финальное, дорогие мои. Остановитесь, посмотрите на себя со стороны. Это же прекрасный, великолепный, здоровый человек. В вине создания Творца. Но не давите на него, не давите на него своими воспаленными эмоциями. Оставьте его в покое, и вы посмотрите, как вам станет легче. После этой программы многим из нас уже стало намного легче. Здоровье улучшилось и повысился наш иммунитет. Естественно. Спасибо вам огромное. Я надеюсь, что кто захочет посмотреть повтор, вы можете включить наш телеканал Николаев 21.00 и просмотреть еще раз повтор передачи со стаканом воды на столе. Но если у вас есть какие-то вопросы, вы хотите услышать рекомендации от нашего эксперта Юрия Раменского, телефон, который вы видели на наших экранах, это ваши, Мы в вашем распоряжении. Спасибо большое, Юрий Владимирович. Да. встретимся з вами ще раз. Спасибо всім за внимание. Чим можу, тим помогу. Я вас. Це була програма Розмова на тему. В студії я ведуч Татьяна Міщенко. Бувайте!